Скажи нормально. Скажи Алла. Нет, ну некрасиво, ну скажешь красиво. Алла. Ну что ты мне придешь? Скажи еще что-то. Русский. Алла. Нормально. Хочешь, ты скажи нормально. Шарик забился. Да, шарик. Опять Скажи мама. Скажи мама. А ну еще скажи мама. Скажи мама. Соня, скажи мама. Соня, скажи мама. Скажи мама. Соня. Скажи мама. Мама. Ну скажи мама. Соня, скажи мама. Мама. Ну скажи мама. Сонечка, скажи мама. Мама.
вкусный борщ. О! Ох, аппетите, да?
Можно. Посмотри, кто первый раз тебя заметил. Добрый коней. А где вы ее прячете, кстати? Стоит ночь.